Вы смотрите актуальное интервью. Смарт-библиотека Якутска совместно с торгово-промышленной палатой запускает новый проект по финансовой грамотности населения. Почему появился такой проект, кому он поможет и как туда попасть, мы узнаем у авторов в нашей студии. Директор Центральной библиотечной сети Якутска Мария Андреева и руководитель Центра финансовой грамотности торгово-промышленной палаты Якутии Рита Якушева. Рита, Мария, доброе утро. И первый вопрос. Что за проект финансовой грамотности, чем он будет отличаться от других подобных? Проект финансовой грамотности взрослого населения был запущен Минфином Российской Федерации еще в 2014 году. Здесь, в республике, этой деятельностью, как бы по просвещению в сфере финансовой грамотности, занимались в основном финансовые институты. Это банки, это Минфин, проводились мероприятия для населения. И осенью прошлого года мы открыли Центр финансовой грамотности для взрослого населения, мы работаем уже с населением напрямую. Получается, проводим лекции для предпринимателей, для взрослого населения, пенсионеров, семейных людей, да, и студентов. Далее вопрос, наверное, у нас будет к Марии. Каким образом библиотека будет участвовать в данном проекте? Вообще, в целом, путь к финансовой такой свободе лежит через постоянное самообразование. Оно должно быть регулярным, стабильным. Это должно стать привычкой, такой же привычкой, как и читать книги, или ходить в библиотеки, соответственно. Многие сейчас думают, что библиотеки – это просто хранилище книг. Там просто хранят книги и выдают их. Да, так и есть на самом деле. Но также современная библиотека – это такая открытая и доступная площадка для дополнительного получения каких-то знаний, новых компетенций, на базе достоверной информации, на базе именно вот этих же, конечно же, книг. Да? Кто наш читатель вообще? Читатель библиотеки – это любой гражданин, вообще абсолютно без ограничений. Мы публичное учреждение, и мы работаем напрямую с населением. Если взять город Якутск, в городе Якутске нас 18 муниципальных библиотек. Это не считая учебные, республиканские. А если брать республику, то там уже идет более 500. Цифры внушительные, согласитесь, да? И смарт-библиотека, она является такой современной библиотекой, и у нее объективно есть технологически готовая база, на основе которой может стартовать вот этот именно проект. И, конечно же, у нее есть площади, чтобы, для начала, по крайней мере, охватить больше охват сделать населения. То, что мы находимся в городе Якутске, для нас на самом деле это является большим плюсом. Это столица нашей республики. Мы напрямую можем связаться, сразу обратиться к компетентным ведомствам и вот таким же профессионалам, которые сразу же с радостью пошли к нам навстречу. Если вы видели нашу эту афишу проекта, слоган, как он там звучит: «Заработай свой первый миллион». Так, и поначалу может, конечно, показаться, что это какой-то призыв к действию. Мол, давайте заработаем, мы вам поможем, мы вам подскажем легкие пути. Может кому-то так показаться, но на самом деле нет, и еще раз нет. Этот проект, он стабильный, и, как мне кажется, это, скорее всего, может быть такая программа, допустим, возьмем 5 лет, да, так, что по итогам которой у нас будет такой определенный процент охвата населения уже финансово грамотного. Как сказать-то? И вот тут-то библиотеки-то в городе Якутске, по всей республике очень даже хорошо пойдут навстречу, на помощь. Хорошо. А какие специалисты будут проводить эти занятия? Да, специалисты наши – это волонтеры. Волонтеры, которые прошли обучение в финансовом университете правительства Российской Федерации при Минфине Российской Федерации. Они прошли обучение, стали консультантами-методистами по финансовой грамотности и с радостью участвуют в наших мероприятиях. То есть в тех мероприятиях, которые я провожу, организую. И в лекциях по финансовой грамотности, которые будут проходить совместно с библиотекой, там будут участвовать тоже наши консультанты-методисты. Их у нас более 20.
они, ну, скажем так, размещаются по всей территории республики, в Нерюнгри, в Алдане, ну, во многих я даже сейчас перечислить не смогу. У нас есть группа, мы общаемся, мы все делимся информацией. Все методические пособия, которые у нас есть, нам предоставляет Минфин. И проект вашаfinanсы.рф, вот, с которым мы сотрудничаем, где мы размещаем свои же опять отчеты и так далее. У нас деятельность наша, она подотчетна. Но это волонтерский проект. И все занятия абсолютно бесплатные. И поэтому проект в рамках библиотеки – это, не знаю, это уникальный шанс для населения получить такие необходимые знания по финансовой грамотности. И абсолютно бесплатно. И еще и на территории всей республики. Не обязательно ехать в город, чтобы получить, пройти какую-то лекцию и так далее. Потому что у нас будет очень интересный формат, о котором Мария, я думаю, расскажет. И это понравится всем. Кстати говоря, о формате, вот хотелось бы узнать, в каком формате будут проходить занятия. Вот смотрите, вот основной, самый главный, ну, одна из задач, наверное, поначалу, по крайней мере, это построить такой вот фундамент, на основе которого уже каждый лично будет самостоятельно строить такую свою крепкую стену финансовой независимости, да? Но все мы знаем с вами, что у нас много информации. В интернете тысячи лекций по финансовой грамотности, в Ютубе столько же видеоуроков, предложений по подкастам заполнены, книг тоже миллионы, да? Ну и как же во всем этом разбираться? И вот тут-то как раз-таки о наших планах, мы уже немножко их начали. Это будет, скорее всего, на базе пока нашего сайта cbsekt.ru будет создана такая единая платформа, где будут собраны видеоуроки. Вот вчера вот первый урок же, да, сняли как раз. Видеоуроки собраны, уже актуально подобранные специалистами книги. И книги имеется в виду не учебники. Все-таки история какого-то финансового благополучия чаще зависит от личности. Книг очень много. И мы специально посоветуем, какие книги читать, какие подкасты послушать, как будут разработана уже методичка по работе с этой платформой, с этим порталом. И, допустим, каждый желающий за пределами города Якутска сможет зайти на сайт и, соответственно, уже какие-то азы финансовой грамотности получить онлайн. Но если говорить о таком уже системной работе, то у нас же есть Национальная библиотека Республики Саха. Она все-таки является такой методической базой библиотек всей республики. И там, допустим, ежегодно проводят семинары, совещания для библиотекарей и сотрудников библиотек со всей республики. И мы туда пригласим наших коллег, которые именно проведут также уроки напрямую для библиотекарей, как пользоваться этим порталом, этой методичкой, которую мы в будущем разработаем. Что касается непосредственно занятий, какие темы будут затрагиваться на этих занятиях? Может быть, вот уже какие-то есть наброски? Да, наброски есть. У нас 4 основных направления. Это личное финансовое планирование, планирование семейного бюджета, основы финансовой безопасности, потому что в сети интернет очень много случаев с мошенничеством и так далее, да? Вот. И управление кредитной нагрузкой. Вот. Это 4 основные темы, которые мы доносим до наших слушателей, скажем так, да, пытаемся сделать все, чтобы они поняли и чтобы они сразу на практике начали это применять. То есть те навыки, которые мы им даем, чтобы мы даем им инструменты. И вот эти инструменты, как раз шаблоны, допустим, введение бюджета, какие-то ссылки на статьи в законах, это все будет размещаться под каждым онлайн-уроком, который будет размещен на сайте. То есть человек, если он что-то не понял, он может всегда зайти на сайт библиотеки, кликнуть на документ, скачать себе, либо сохранить, либо пересмотреть еще раз ту же лекцию, которую он слушал, или, может быть, что-то не услышал, что-то не запомнил, и повторять это для себя. То есть это очень удобно. И не у всех же есть возможность, особенно у граждан с ограниченными возможностями здоровья, да, мы о них в первую очередь тоже, они очень мало информации получают. Информация в основном идет в сети интернет. Вот правильно Мария сказала, что ее очень сложно собрать воедино, а тут будет доступно, достоверно и из надежных источников. Вот. И эта информация, она будет абсолютно полезна.
Кстати говоря, о дистанционных мошенниках в Якутии участились случаи. Действительно, краж через различные мобильные приложения, через сеть интернет. Кто будет вести такие занятия, о чем будут на них говорить? На них в основном мы рассказываем, мы проводим все занятия, проводим с силами центра, да, то есть волонтеры, они участвуют в лекциях и в основном рассказывают о том, как отвечать на звонки, допустим, да, потому что уже 3 случая буквально в этом месяце, когда по звонку у человека списали деньги, либо его направили под гипнозом, либо еще как-то. Мы даем им методику, как не попасться именно на телефонных мошенников. Потом мы им рассказываем те методы, которые мошенники используют уже офлайн, то есть не в телефоне и не в интернете. То есть это разного рода устройства, с помощью которых можно снять дистанционно деньги, либо как-то завладеть ими. И даем им методику вообще в целом, как обезопасить себя, как сохранять данные, как сохранять данные банковской карты, как ею пользоваться, что показывать надо, что нельзя показывать, что нужно, что вообще банки говорят, когда звонят. Допустим, да, когда делает обзвон, допустим, сотрудник банка, он никогда не спросит ни пин-код карты, ни какие-то дополнительные данные. Он просто спросит паспортные данные и кодовое слово. И все, ему больше ничего не нужно. И это только для того, чтобы подтвердить вашу личность. И это обязательно нужно знать. И я этим проектом занялась тоже не просто так, потому что все-таки и моих близких коснулись вот эти вот действия, именно чтобы обезопасить себя и научиться грамотно распоряжаться этими финансами. Я этим занимаюсь вообще, в принципе, у меня получается. И я думаю, что если у меня получилось, то у моих соотечественников, да, точно получится. И первый миллион они с нами вместе или накопят, или сохранят, он у них будет. И в завершении нашего разговора коротко, когда начнутся занятия, вот, пожалуйста, об этом, и да. когда будут проходить. Вот первое занятие у нас будет в эту субботу, 22 февраля, на смарт-библиотеке в городе Якутске, улица Ларионова, 12А. Всегда можете найти нас в интернете, в инстаграме, ЦБ Смарт, или вообще набрать смарт-библиотека Якут, сразу выйдут все наши контактные данные, приглашаем бесплатно, запись не нужна. Рида Мария, спасибо за интересный разговор. Спасибо. А я напомню о проекте по финансовой грамотности населения. Мы говорили с директором Центральной библиотечной сети Якутска Марией Андреевой и руководителем Центра финансовой грамотности Торгово-промышленной палаты Якутии Ритой Якушевой. Это было актуальное интервью. Оставайтесь на Якутии 24.